Салам алейкум, хурметли милләттәштәр, дуттар. Здравствуйте, уважаемые подписчики моего канала. Сегодня я хотел бы с вами поговорить в очередной раз о теме, которая меня очень сильно волнует. Это возможная ликвидация национальных республик. Многие скажут, наверное, что я там какой-то паникер, что я там боюсь того, чего никогда не произойдет. Но, к сожалению, все те факты, которые сегодня я вам приведу, это все было, это все есть. И сегодня мы имеем то, что сегодня происходит в России, как систематическое, последовательное осуществление программы по ликвидации национальных республик в Российской Федерации со стороны российских властей. Давайте об этом теперь немножко поподробнее, да? Итак, почему я считаю, что национальные республики будут ликвидированы? Потому что если мы рассмотрим хронологию того, как вообще развивался весь этот режим путинский в России, и как он осуществлял все свои планомерно такие спланированные, да, действия, цели, то мы увидим, что началось все с того, когда Владимир Путин пришел к власти и сказал о том, что он уже практически в самом начале своего срока сказал о том, что национальные республики – это мина замедленного действия, которую подложил Товарищи, рабочая крестьянская революция, о необходимости которой все время говорили большевики, совершила. Управлять течением мысли — это правильно. Важно только, чтобы эта мысль привела к нужному результату, а не как у Владимира Ильича. А так, сама идея по себе правильно. То в конечном итоге эта мысль привела к развалу Советского Союза. Вот к чему. Там много было мыслей таких, автономизации там, и так далее. Заложили атомную бомбу под здание, которое называется Россией. Под Россию, да, создав национальные республики. Уже тогда он, конечно, потом сразу начал говорить, что я, конечно же, не говорю о том, что сейчас нужно ликвидировать и так далее, и так далее. То есть, но он уже тогда закинул ту мысль в общество российское. Мы помним, как создавалась Российская Федерация. Российская Федерация, вообще как федерация, был подписан договор в 1992 году, когда все субъекты бывшего РСФСР, областя, национальные края, округи, национальные республики подписали в Москве федеративный договор. И как бы образовалась Российская Федерация, да? В последующем некоторые национальные республики, например, Республика Татарстан и Республика Башкортостан, подписали еще дополнительные двухсторонние договора, которые разграничали наши полномочия Республики Башкортостан, полномочия Российской Федерации. И как бы прописывались то, что есть у Республики Башкортостан, чем мы владеем, какие у нас есть полномочия, как мы можем их осуществлять в пределах своей республики. А именно по тому договору 1994 года мы имели свое собственное гражданство. Все предприятия республики переходили, практически все предприятия республики переходили в собственность Республики Башкортостан. Мы имели право вести свою внешнюю политику, внешнюю экономику, открывать там свои представительства в различных странах, торговые представительства во многих разных странах, да, практически даже, можно назвать было посольствами, да. У нас фиксировался как башкирский язык, как государственный язык Республики Башкортостан, равноправный с русским. Точнее, у нас был свой президент, у нас была своя конституция, в котором было много чего прописано такого, чего не было в других конституциях. То же самое, как вот, допустим, в конституции Якутии там прописано то, чего нету в других конституциях национальных республик там, или Российской Федерации. В общем, было много полномочий, было много прав. То есть мы могли сами выбирать себе там каких-то министров, распределять там их там, да, в правительстве, ни с кем не согласовывая.
У нас была своя полное национальное образование, которое мы тоже ни с кем не согласовывали. У нас была целая образовательная программа, национальная программа на башкирском языке с 1 по 11 класс. Все это у нас было. Пришел Владимир Путин. Что начало происходить? В первую очередь он начал приводить Конституции национальных республик в соответствии с Конституцией Российской Федерации. То есть из Конституции национальных республик начали вычеркиваться те пункты, которые не соответствуют Конституции Российской Федерации. Было убрано много чего. В том числе было убрано слово «суверенитет». Вообще из Конституции было вычеркнуто, было запрещено упоминать это слово любым чиновникам, что России, что национальных республик. Допустим, у нас была вычеркнута такая статья о том, что все природные ресурсы Республики Башкортостан принадлежат его многонациональному народу. Эту статью тоже вычеркнули, после которого начались хищнические, варварские разграбления наших природных ресурсов Республики Башкортостан. Вот. В дальнейшем Путин, что мы помним, да, как он постепенно ограничивал права наших национальных республик, были ликвидированы национальные партии, республиканские национальные партии. Их запретили, сказали о том, что теперь только партии могут быть федеральные, а местные партии не имеют права существовать. Потом началось согласование различных министерств, отменили президента, да, должность убрали президента. Все, и вот так вот постепенно отнимать начали предприятия, постепенно у нас начали как бы забирать права. Одновременно с этим Путин понимал, что народ, национальная идентичность народа в первую очередь держится на его языке. Он, соответственно, начал уничтожать языки национальные, уничтожать права этих языков. Допустим, в 2007 году был отменен региональный национальный компонент, по которому национальные республики лишались права преподавать свои собственные культуру, историю. Допустим, культура и история Башкортостана был такой предмет. Мы его сами преподавали, выпускали учебники и преподавали так, как мы видим свою культуру, как мы видим свою историю. Это все отменили, и в последующем все учебники, которые издавались в Республике Башкортостан, должны были пройти согласование с Министерством образования Российской Федерации, ну или по-другому цензура, да, должны были цензурированы быть. Вот, лишили регионально-национального компонента, потом в конце нулевых годов был принят закон, по которому ЕГЭ сдается только на русском языке, что сразу же обрушило все национальное образование республик. Допустим, все школы прекратили обучение на башкирском языке, полное обучение. У нас, как я сказал, был полный цикл, да, с 1 по 11 класс. Все предметы, такие как там алгебра, геометрия, физика, химия, все это изучалось на башкирском языке. То после этого принятия этого закона все школы перешли на русский язык обучения. В мало каких школах осталось обучение на башкирском языке до 5 класса, а потом все равно все переводилось на русский язык. И соответственно, это сразу же объединило наш язык башкирский. Многие дети, впоследствии окончив школу, уже разговаривали на башкирском языке только на бытовом уровне. И то, что дома говорят, да, то и, соответственно, в повседневной жизни эти люди, эти башкиры начали говорить. А в школе они бы изучали, когда был полный цикл образования на башкирском языке, соответственно, они изучали все предметы на башкирском языке, а это и, там, допустим, название планет на башкирском языке, если это астрономия была, там, это медицинские какие-то термины, там, допустим, да, если это биология, это, допустим, флора, фауна на башкирском языке. То есть язык был обогащен полностью. Там литература, много часов было преподавания башкирской литературы, соответственно, это изучение там, классиков башкирской культуры, там, поэзии, литературы и так далее. Всего этого мы лишились. Потом в 2017 году мы помним, то есть надо отметить, что все это время во всех национальных республиках действовали группы русскоязычных людей, которые
занимались систематически давлением на национальные языки. Допустим, в Республике Татарстан был такой руководитель общества русской культуры Татарстана Михаил Щеглов. То есть он постоянно проводил какие-то пикеты, акции, писал доносы, писал там всякие там петиции в Госдуму, там, в различные там министерства о том, что вот русский язык в Татарстане ущемляется, татарский язык надо отменить. У нас в Республике Башкортостан тоже была такая своеобразная группа людей, которые занимались именно дискредитацией башкирского языка. Это в первую очередь так называемая Галина Лучкина, которая входила в состав такой организации, как Русский собор Башкортостана. Это, я бы сказал бы, да, это организация, которая вбирает в себя, вобрала в себя всех националистов и имперцев русского толка в Республике Башкортостан. Она постоянно выступала против каких-либо различных башкирских прав. Вот эта организация. И вот она вокруг себя собирала вот таких людей. Вот я говорю, вот это Галина Лучкина, она возглавляла там отдел русского языка. Вот она выступала под псевдонимом Лина Серегина. Вот она постоянно проводила какие-то, организовывала какие-то там акции, там митинги, пикеты против. Кстати, пикеты эти никогда не набирали там больше 50 человек. Это были маргиналы. Но они поддерживались непосредственно из Москвы. Им платили за это деньги, они нигде не работали, они получали деньги и, соответственно, на эти деньги, живя так, они проводили вот эти акции. Там же в эту же группу входила такая Светлана Нургалеева, татарка крещенная. Она писала статьи в таком русско-националистическом СМИ, как «Регнум», под псевдонимом Екатерина Некрасова, да, то есть даже взяла такой термин себе. Вот она тоже постоянно она писала о том, что вот башкиры, это там националисты, это там их язык нужно убрать, ликвидировать, что она постоянно топила там за то, чтобы русские марши проходили в Республике Башкортостан. Туда же входили там такие, как Наталья Панчихина, лидеры русских национальных движений, там Евгений Беляев, Константин Кузнецов. Все они входили в собор, вот в этот русский собор. А Константин Кузнецов – это сегодня руководитель регионального отделения русской общины, о которой я поговорим чуть попозже, я там о ней уже дальше подробно остановлюсь, об этой организации. Вот эти все люди, они, еще раз говорю, занимались тем, что они проводили какие-то акции, пикеты, писали доносы, писали там петиции какие-то, там жалобы постоянно писали на директоров школ, там, на Министерство образования Республики Башкортостан, вот, что ущемляется русский язык. И постоянно давили на то, что ущемляется русский язык. Вот нужно убрать башкирский язык, потому что дети, русскоязычные дети, не могут изучать полностью, полноправно, полноценно русский язык и не могут готовиться к сдаче единого государственного экзамена по русскому языку, что им потом будет мешать, соответственно, поступать там в какие-то институты. Но после того, как они добились своего, вот эти все вот жалобы их, которые они писали в Москву, они все там папками складывались. Я же говорю, это все курировалось из Москвы определенными людьми, определенными депутатами Государственной Думы, определенными чиновниками, близкими к Владимиру Путину. Постепенно все это клалось на стол Путину, капалось ему, и все это привело к тому, что в 2017 году Владимир Путин на выступлении на конференции в Йошкар-Оле в республике Мариэл заявил о том, что недопустимо, чтобы дети изучали в обязательном порядке неродной для себя язык в национальных республиках. Все. Еще закон даже не вступил в силу, он вступил только в 2018 году, как начались различные проверки, начали кошмарить директоров общеобразовательных школ, учителей, начали увольнять учителей башкирского языка. Очень много потом школ закрылось, очень много учителей лишилось своей работы, учителей башкирского языка. Добились. И в итоге сегодня что мы имеем? Мы сегодня имеем в Республике Башкортостан, где башкирский язык является государственным языком и является равноправным с русским языком, мы имеем 1 час изучения башкирского языка как государственного, 1 час в неделю. Дети изучают. Что можно выучить за 1 час? Даже иностранный язык изучается больше. Все. То есть
А родной язык, чтобы изучать, нужно писать заявление там, да, родителям. Вот мы просим, чтобы мой ребенок изучал родной язык, башкирский язык. Все это привело вот к этому, что национальные языки практически были вытеснены из сферы деятельности, из общественной жизни Республики Башкортостан, низведены до уровня кухонных языков, до бытовых языков. Это все делалось сознательно и планомерно. Но вот с 2017 года прошло уже 7 лет. И как выяснилось, башкирский язык никак не влиял на изучение русского языка и подготовки к ЕГЭ по русскому языку. Вот как было определенный процент учеников, которые сдавали этот ЕГЭ, там 100 бальников, да, вот как был этот процент до 2017 года, такой же процент и остался, не увеличилось нисколько учеников, которые бы там сдавали бы русский язык, ЕГЭ по русскому языку там на 100 баллов. Не увеличилось таких людей. Вообще не увеличилось количество людей, знающих русский язык с увеличением количества количества часов русского языка. Нисколько, абсолютно. Это говорит о чем? Что дело было не в башкирском языке. И вот эти люди, они знали прекрасно, что дело не в башкирском языке. Тот, кто хочет изучать русский язык, а для этого было огромное количество часов русского языка в школах, те изучали. И если ты хочешь хорошо подготовиться, то никакая школа тебе не даст именно вот углубленного знания русского языка. Для этого всегда нанимали репетиторов. Что по изучению других языков национальных, там, по изучению по математике, подготовке там, к сдаче ЕГЭ, что там по истории. Всегда нанимали репетиторов по физике, как по химии, в том числе и по русскому языку. 100 бальников не увеличилось. Соответственно, дело было не в башкирском языке. Просто эти люди вели подрывную работу в национальных республиках, чтобы ликвидировать национальные языки. И они этого добились. Точнее, этого добились те чиновники, махровые имперцы, сидящие во власти в России, в Российской Федерации, в Москве, руками вот этих вот общественников, так называемых, в кавычках, общественников. На самом деле, конечно же, это никакие не общественники. Это люди-провокаторы. Провокаторы, которые сидели на зарплате, на московской зарплате, и вели подрывную деятельность в национальных республиках. Вот такие наступления на национальные республики шли постепенно. Постепенно, как бы, да, мы помним, ликвидировались, запрещались национальные организации, сажались все те люди, которые что-то говорили там про права башкир, про права татар, кто защищал там какие-то, национальные языки, кто защищал там исторических наших деятелей. На них шло давление, заводились уголовные дела, штрафовали таких людей, сажали. Вот что мы имеем сегодня, да? Вот. И что сегодня мы имеем? К чему мы пришли в итоге, да? Вот всей этой политикой постепенного давления на национальные республики. Мы пришли к тому, что сегодня образовались в Российской Федерации такие организации имперско-махрового типа, как русские общины. Русская община, Северный человек, Двуглавый орел и так далее. Там их множество, да, таких вот организаций, которые все сидят там на каких-то там бюджетных деньгах, финансируются и ведут свою деятельность. Помимо того, что вообще Россия ведет войну, несправедливую, захватническую, агрессивную войну против соседнего государства, благодаря этой войне эти чиновники сумели провести множество законов, которые запрещали какую-либо публичную деятельность, какую-либо гласность, какие-либо проведения каких-либо публичных мероприятий. Ликвидировали полностью все, кто что-то пытался, скажем, донести до общественности через там акции, там, через пикеты. Все это запрещалось, эти люди арестовывались, штрафовались или сажались, да, или изгонялись из России. Но вот деятельность таких организаций, как вот русская община, там, Северный человек и так далее, они наоборот разрослись. Они свободно проводят огромные акции свои, публичные выступления, на камеру записывают какие-то обращения, и ничего им за это нету. Мало того, они поддерживаются полностью властями. Допустим, недавно, буквально там, да, несколько недель назад, прошел
сами православные вот эти вот люди называют это крестным ходом, да, но сами русские, члены русской общины называют это русским маршем. То есть в Санкт-Петербурге прошел огромный крестный ход, он же русский марш, потому что сегодня они друг от друга вообще практически ничем не отличаются. Численностью около 50-60 тысяч. Помимо того, что вот там участвовали какие-либо там верующие люди, там священники, сам непосредственно патриарх московский Кирилл там присутствовал на этом крестном ходе. Помимо этого там были представители русской общины, представители там организации «Северный человек», «Двуглавый орел», ЧВК «Вагнер» там был, различные военные организации. Вперед! 50-60 тысяч вот этих людей. И шли они там не с песнями там, да, «Господи помилуй», как они поют, там «Господи спаси», там «Христос воскрес» и так далее. Нет, они шли с криками там «Россия для русских», «Мы русские, с нами Бог», вот, и так далее. Вот с такими кричалками, лозунгами. То есть непосредственно выделяя одну нацию – русские. Хотя сегодня православные – это и марийцы, это и чуваши, это и удмурты, это и карелы, и многие-многие другие народы. Сегодня многие из этих народов являются православными по своему вероисповеданию. В том числе и буряты есть православные, и якуты есть такие, и осетины, и так далее, и так далее. Множество других народов, но не русские, они не русские. А здесь же именно выделялась одна национальность. Что хотел бы здесь отметить? Вот когда русские националисты, организации, националистические русские организации, которые не всегда были согласны с Путиным, проводили с 2004 года свои русские марши, они в лучшие свои годы, это где-то 2011-2010 года, набирали на русских маршах максимум от 15 до 25 тысяч человек. Максимум. Здесь 60 тысяч, да? 60 тысяч. Это вот надо понимать, да, насколько увеличилась вот эта идея русского мира. Насколько больше стало сторонников вот этого вот настоящая фашистская как бы идеология, да? Я нацист. Я нацист. Я не буду углубляться. Националист, там, патриот, имперское направление и так далее. Я прям говорю, я нацист. Можно руку вскинуть. Чем занимается русская община? Чем занимается вот этот вот северный человек? Они начали с того, что они начали кошмарить мигрантов. Представителей Средней Азии, Кавказа, всех, кто сюда едут на заработки. Они начали их кошмарить. Почему-то им дали права там проводить какие-то рейды. Они ходят в масках, в военизированной форме, с шевронами. И вот они совместно там с сотрудниками силовых структур врываются в кафе, кладут всех лицом на пол, там, заставляют мигрантов там садиться на корточки и шагать гуськом, издеваются, соответственно, над ними. Берут там под защиту каких-то там маргиналов, у которых конфликты какие-то возникают там с представителями других народов. Нанимают им адвокатов, пишут жалобы на других какие-то там, на каких-то людей нерусских национальностей и так далее, и так далее. Все это привело к тому, что на сегодняшний момент количество мигрантов в Российской Федерации уменьшилось до максимального уровня, до максимально низкого уровня, который когда-либо был за историю Российской Федерации. Никогда такого маленького количества мигрантов, как сегодня, вот на сегодняшний момент, на осень 2024 года, никогда не было. Мигранты начали массово уезжать. Массово уезжать, потому что боятся. Боятся, потому что мы видим, что идут прям нападения на мигрантов благодаря вот этой вот развязанной пропаганды, да, агрессивной пропаганды против инородцев. Все, людей начали избивать, людей начали сбивать на машинах. Как мы помним, да, один русский националист сбил девушку, мусульманку со своим ребенком прямо на глазах среди бела дня. Им начали там
брызгать в лицо газовыми баллончиками, после этого избивать людей. В метро это происходит и так далее. В маршрутках на людей нападает кто не той национальности. Мигранты начали массово покидать страну. К чему это будет приводить? К тому, что никто же не собирается распускать эти организации, такие как русская община. Никто не будет их распускать. Естественно, они наоборот набирают сейчас обороты, набирают силу, а мигрантов становится меньше, их все меньше и меньше. И на кого направят свои силы вот эти молодчики из русской общины? Конечно же, на других нерусских, но уже те, кто проживает в Российской Федерации. Это буряты, это якуты, это калмыки, это башкиры, это татары, это чеченцы, ингуши, дагестанцы и так далее, и так далее. Вот против них будет направлена вся агрессия этих русских фашистов. Они сперва будут нападать, точно так же будут нападать на всех нерусских в таких вот исконно русских городах, таких как там Рязань, там Нижний Новгород, Москва, да, и так далее. Там сперва будут изгонять всех нерусских, потом постепенно доберутся до национальных республик. Но для того, чтобы взяться за коренное население национальных республик, им нужно сперва уничтожить национальные республики. Также напомню, что буквально недавно прошли погромы в Челябинской области, в городе Коркино, где поджигали дома цыган. Там произошел конфликт на национальной почве, когда там убили таксистку, русскую таксистку, 40 лет, и народ вспыхнул, пришел к цыганским домам, обвинив их в убийстве, и начали разбивать стекла, врываться в дома и поджигать эти дома. Вот было подожжено множество домов, там около 5 или 4, 5 или 6 домов точно было подожжено, там машины были подожжены, сгорело все имущество многомиллионное, да, вот этого всего. Приехали там сотрудники правоохранительных органов, там задержали около 40 человек, и в ту же ночь всех отпустили. Всех отпустили, никому не предъявив никаких обвинений, потому что за этих людей сразу же вступилась русская община, вот, там адвокаты приехали и так далее. Лично глава Челябинской области туда приехал разбираться в ситуации. Сравним это с событиями, баймакскими событиями, да? Когда было арестовано 80 человек за то, что они пришли поддержать Фаиля Алсынова. За то, что там были устроены против них провокации. И они там кидались снежком против полицейских. Здесь тут же было заведено уголовное дело по массовым беспорядкам. Посажено более 80 человек. Все башкиры. Все абсолютно башкиры. А здесь подожгли несколько домов со всем его имуществом, несколько машин, и всех отпустили, ни одного уголовного дела. И в Баймак не приезжал Ради Хабиров разбираться. Затрусил. А глава Челябинской области приехал туда, в Коркино. Вот. Это о чем говорит? Это говорит о том, что вот такие события, когда они устраивают погромы, сжигают дома, избивают нерусских людей, я не защищаю цыган. Я просто говорю, что вот как факт, что когда начинают избивать другой национальности людей, сжигать их дома, и им за это ничего не бывает, ни одного уголовного дела, после этого, соответственно, у людей начинают развязываться руки. Они понимают, что значит можно не только цыган, значит можно и башкир, в Челябинской области много башкир, значит можно и татар, и другие народы. Точно так же с ними поступать. Что в дальнейшем сейчас происходит с этими русскими имперцами, да? Уже вот эта вот идеология русского имперства, воссоздание империи, она уже проникла в высшие чины России. Буквально недавно прошел съезд общества содействия русскому развитию, это такое длинное название, да, Царьград. Царьград это вообще такая, организация имперского типа, которую создал православный миллиардер Константин Малафеев. Там есть целые СМИ, да, целый телеканал Царьград.
фонды различные. Он, кстати, обеспечивает и вот эту вот русскую общину. Так вот, вот эта вот организация, она провела съезд. Не где-либо в Москве, не в каком-то там захудалом там каком-то кинотеатре там, или Дворце культуры. Нет, в храме Христа Спасителя, да, в самом главном храме Российской Федерации. Провел съезд, куда были приглашены не просто представители там каких-то вот этих вот неонацистских имперских организаций русских, там, да, как русская община там, и так далее. Нет, туда были приглашены, помимо них, были приглашены достаточно очень высокого полета люди, такие как депутаты Государственной Думы, да, член Высшего Совета Единой России, партии Единая Россия Петр Толстой. Туда был приглашен депутат Госдумы Бородай, Александр Бородай. Туда были приглашены губернаторы таких областей, как Вологодская, Томская, Калужская, Курганских областей. 4 губернатора, представляете, присутствовали на этом съезде. Там присутствовал не кто бы то ни было, а целый представитель МИДа Мария Захарова. То есть человек, который общается вот так вот с Путиным, да, входит в его команду. Вел все это мероприятие сам непосредственно Константин Малафеев, вот этот православный олигарх. Там восседал на сцене идеолог сегодняшнего русского фашизма Александр Дугин. Это империя. Это русский Третий Рим, вот просто вот мы русские, с нами Бог, который утверждается в качестве империи. Нет, что вы хотите, если русский народ придумывает героем своих сказок Ивана Дурака? Нет, вы представьте, целый народ придумывает в герои дурака! Он непосредственно там восседал, речи толкал. Им надо же сказать, что вот эта вся сегодняшняя вот эта вот идеология вот этого русского мира, вот воссоздание имперства, это все принадлежит вот этому вот Дугину. От него все пошло. От него и остальных там, да. Константин Холмогоров там был, еще один там имперец русский, да, идеолог русского имперства. Было выступление знаменитого актера, который давным-давно уже, у которого крыша поехала вот по русскому фашизму, Иван Охлобыстин. Давайте послушаем, что он говорил. Потому что Россия – это империя, а любая империя стремится к экспансии, к расширению. И не будет нам покоя, пока Россия не установит свой протекторат над всей планетой. Эту миссию на нас возложил сам Господь вместе с византийским гербом и величием Третьего Рима, империи любви, справедливости и хранителя веры православной, правления Иоанна III. Оттого и зовут нас народом-богоносцем. Мы видим, да, что вот в выступлениях Ивана Охлобыстина четко проговаривается термин империя, русская империя. И там никто не скрывал, все они там говорят о воссоздании русской империи, о том, что русские должны полностью завладеть всей страной, что в Российской Федерации, они еще пока терпят вот этот термин Российской Федерации, они очень хотят его переменить на Российской империи. Что в Российской империи один должен быть народ, это русский, все остальные народы должны стать субнародами, такими как, допустим, русские башкиры, русские татары, русские чеченцы и так далее. Все они должны стать тоже русскими. Недаром, да, татар в Татарстане заставляют песню петь «Я русский». Вот, эта идеология сейчас, вот она завладела всей Россией. Вот, когда я посмотрел на этот съезд, я подумал, что ну, это какой-то там, да, что я перенесся во времени, в прошлое, там, в 1937 год гитлеровской Германии. Вот что-то очень похожее. Точно такие же вот сумасшедшие фанатики, фашисты сидят и говорят о том, что все русские, что мы должны владеть всем миром, установить свой протекторат, ну это власть, да, по-другому, над всем миром, вот, что наши границы не заканчиваются нигде и так далее, и так далее.
Это ли не угроза всем другим народам, которые населяют Российскую Федерацию? Не просто сюда приехали, как в Америку, да, представители разных народов туда приехали, а мы коренные жители. Мы здесь, мы никуда не приезжали, мы здесь жили всегда со своими землями. И что сейчас мешает этим людям в первую очередь? Им мешают наши национальные республики. Рано или поздно они дойдут до того, чтобы официально заговорить о ликвидации национальных республик. И это произошло буквально несколько дней назад, там 2 дня назад. Андрей Ткачук, это лидер русской общины, в программе, в эфире такой программе, как «Консерватники», есть такая программа, где собираются вот эти русские фашисты и грезят там о величии русского народа, о величии русского мира, о особом пути и так далее. Вот, он там заявил такую речь, непосредственно, которая касается национальных республик. Он сказал о том, что национальные республики нужно ликвидировать. И что готовится для этого, что они будут готовить для этого законопроекты. Что он конкретно сказал там, да? Сейчас я вам прочитаю. Само определение автономии имеет в себе такое сепаратистское начало, скажем так. Какие могут быть национальные автономии в России? Если мы говорим о целостности всей страны, о том, что она должна сохраняться именно дружбой народов многонациональных, которые проживают в Российской Федерации. О какой автономии вообще речь может идти, если каждый захочет себе какую-то автономию? Автономию от кого? От государства? От всего народа? Пора этот закон менять. И, возможно, будут предложения на этот счет в ближайшее время. Вот что говорит Андрей Ткачук. Через кого он эти законопроекты может протолкнуть? Вообще надо же, как бы, да, это всегда так было. Любая идея, она должна сперва быть вброшена в массы. Допустим, Владимир Жириновский всегда тоже так делал. Через него вбрасывались какие-то непопулярные идеи в народ. Люди начинали обсуждать, подключались политики, подключались общественные деятели, все это обсуждалось, а в итоге потом приходили к тому, что ну вроде бы и не такая плохая идея, и давайте примем. И принимался такой закон. И здесь то же самое. Эту идею о ликвидации национальных республик вбросили вот сейчас. Сейчас в дальнейшем эту тему начнут раскручивать, разные депутаты подхватят. Потом этот будет внесен законопроект в Государственную Думу рано или поздно. Рано или поздно, если этот режим сохранится, рано или поздно он обязательно ликвидирует национальные республики. Обязательно. Для них национальные республики это угроза, как они считают, сепаратистская угроза. И их нужно обязательно убрать. Нужно создать губернии. Безликие губернии, там, допустим, тот же самый Константин Кузнецов, лидер русской общины Республики Башкортостан, вот этого филиала, да, он всегда грезил и мечтал о том, чтобы переименовать Республику Башкортостан в Уфимскую губернию. Вернуть, да, вот ту губернию, которая была там во время Российской империи. Здесь то же самое. Ликвидируют национальные республики. К чему это приведет? Это приведет к тому, что наши народы окончательно лишатся всех прав. Соответственно, не будет уже башкирского языка как государственного. У него не будет никаких прав. Уберут все вывески на башкирском языке, какие еще есть, да, хоть в малом количестве, но есть. Вообще уберут с документов башкирские какие-то там термины, башкирские документы, там, переводы на башкирский язык. Все это будет убрано. Ликвидируют окончательно, вплоть до нуля, национальное образование на башкирском языке. Самое главное, что башкиры разучатся, скажем так, осуществлять свою государственность, управление государственностью, как это сейчас происходит в Национальной Республике. Да, у нас много что забрали, но у нас есть своя республика, и мы пока, да, вроде бы ей управляем. Вроде бы какой-то имеем статус. Как бы то ни было, если республика сохраняется, даже вот при таком режиме, и когда у нас все забрали, там и президента, там и конституцию поменяли, там, да, и суверенитет забрали, и башкирский язык практически уничтожили,
Но если все рухнет и национальные республики останутся, мы все быстро вернем. Потому что у нас все это было. Быстро можно восстановить все эти акты, законы и вернуть и президента, и вернуть то, что мы будем сами назначать себе министров, и многое другое, да, и полноценный статус нашего языка, все это можно будет вернуть очень быстро. Если не будет национальной республики, нам сперва придется создавать заново национальную республику. И здесь, конечно же, русские будут мешать этому, вновь создавать эту национальную республику. Сейчас они ничего не могут поделать. Республика существует как факт. Как факт. Но если ее не станет, они скажут, начнут говорить, что проводите референдум о создании национальной республики. Мы будем тоже в этом участвовать, мы будем голосовать против, мы против национальных республик и так далее, и так далее. Это все будет приведено вот к этому. И Москва будет всячески мешать созданию вновь возвращению этих национальных республик. Если они уберутся, все, при этом режиме они не будут созданы. А в каком виде они будут созданы потом, после того, как крах режима Путина непременно наступит, никто не знает. В том ли самом виде, в каком у нас была национальная республика, воссоздастся эта республика, или меньше, никто не знает. Поэтому, конечно же, мы ни в коем случае не должны допускать ликвидации национальных республик. И я обращаюсь к башкирам, ко всем. Надо этому сопротивляться. Я понимаю, что сейчас выходить на какие-то акции протеста очень опасно. И, скорее всего, не дадут. Но в первую очередь об этом должна говорить интеллигенция. Башкирская интеллигенция, элита башкирская. Башкирские ученые, башкирские профессора, культурные деятели, политики башкирские. В первую очередь не должны бояться, если они все-таки считают себя патриотами Республики Башкортостан. Даже в том виде, в каком она сегодня существует, они обязаны высказываться в защиту наших республик. Они обязаны даже сопротивляться. А простой башкирский народ, он должен вести вплоть до вооруженного восстания борьбу. Сегодня мы видим, что русские общины, они вооружены, они легко нападают на нерусские народы. Соответственно, рано или поздно они начнут нападать на нас, на башкир. Как мы должны им отвечать? Молча терпеть? Писать жалобу Бастрыкину? Но Бастрыкин сам крышует эту организацию. Он непосредственно крышует русскую общину. Они его там поздравляют с днем рождения, они там дарят ему подарки различные, они записывают там хвалебные видеообращения в его адрес. Жаловаться на русскую общину и на подобные организации Бастрыкину бесполезно. Жаловаться Путину бесполезно. У Путина там в одном ухе патриарх Кирилл дует ему, в другом ухе Дугин, а все они имперцы. Поэтому спасение утопающих – дело рук самих утопающих. Поэтому башкиры должны сами вооружаться. И когда придут громить их дома, они должны дать жесткий отпор всем этим русским националистам. Рано или поздно, вот когда мне не верят, да, что будет рано или поздно гражданская война, будет. Все к этому идет. Когда я об этом говорил 2 года еще назад, когда не было никакой русской общины, на меня говорили, что я провокатор, что я там призываю к каким-то действиям. Однако прошло 2 года, и мы видим, что стало только хуже. В России национальный вопрос только ухудшился. И он не в нашу сторону. Он ухудшился в нашу сторону. Улучшился в сторону русских. Они сегодня хозяева всей страны. Они давят на все народы. Они уничтожают все права национальные. Поэтому, еще раз говорю, мы обязаны просто вот в этот момент понять, что эта страна, это Российская империя, это недогосударство, это не наша страна. Она к нам не имеет никакого отношения. Мы не имеем с ней ничего общего. Все, что у нас есть, все было отобрано этой страной. Все наши права, все наши природные ресурсы, жизни наших людей были отобраны этой страной. Отправили умирать за это непонятные идеи, за русский мир, далеко за 1000 километров наших башкир отправляют. Зачем нам эта страна нужна, которая убивает нас, физически убивает, морально убивает, ментально убивает, убивает наш язык, убивает нашу культуру, сажает наших людей, закрывает наши организации, разграбляет нас, пытается уничтожить нашу государственность. А я напомню, что
республики являются государствами по Конституции Российской Федерации. Статья 5, пункт 2. Там прям так и написано, что национальные республики в скобках государства пытаются убрать нашу государственность, ликвидировать наши национальные республики. Зачем нам эта страна нужна? Вот я обращаюсь к башкирам, которые сегодня воюют в Украине за этот русский мир. За что вы воюете? За то, чтобы нашу национальную республику ликвидировали, нашу Башкортостан ликвидировали. За это вы воюете. За то, что сажают наших людей и убивают наших людей, как Рифата Даутова. Вы за это воюете? За что вы воюете? Вот объясните мне там. Не проще ли повернуть оружие, перестрелять нахрен всех этих офицеров, русских офицеров, которые издеваются, которые отправляют вас на штурмы, на мясные штурмы, и возвращаться в Башкортостан, защищать нашу землю? Вот к этому же все пришло, рано или поздно. Либо мы будем сопротивляться, либо нашу республику ликвидируют, и мы лишимся всего. Потом вообще запретят говорить на башкирском языке, потом вообще запретят нас называться башкирами. Этого мы добиваемся. Мы же и так все потеряли, нас варили как лягушку в молоке, медленно-медленно теряя, отнимая у нас. Сейчас уже практически ничего нету. С нами поступают как с рабами, отправляют куда хотят. В настоящей федерации у Республики Башкортостан должны были бы спрашивать разрешение, хотим ли мы спрашивать нашего мнения, хотим ли мы участвовать в этой войне, готовы ли мы воевать. Никто никого не спрашивает. Приказали, все, отправили. Поэтому, еще раз говорю, ребята, Башкортар, был империя, был Иль, бізге керекмеу. Бізге керек азат Башкортостан, ирекли Башкортостан. Біз азат боларға тиішбіз. Мы должны жить свободно и независимо в своей собственной национальной стране, где мы будем сами управлять своими жизнями, своим государством, так, как мы видим, так, как мы хотим. А не Москва должна нами управлять. Задумайтесь над этим. На этом все. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Хау булат, хурматлы милләттәшләр.